В связи с дорожными работами с завтрашнего дня, значит с 22 сентября текущего года, будет ограничение движения на пересечении улиц Манчук-Маметовой и проспекта Абылхайыр-хана. Половина будет закрыта, значит первые 4 дня со стороны улицы Шайкенова до Абылхайыр-хана по улице Маметовой. Вторые 4 дня будет закрыто со стороны торгового дома Аида в сторону Абылхайыр-хана. Просим водителей быть внимательным, ориентироваться на установленных временных дорожных знаков. Маршрутные автобусы будут ходить по параллельным улицам.